стал щуриться на солнце. Вдруг его внимание привлекли две сороки, которые прилетели и сели на забор. Котенок медленно сполз с крылечка и стал подкрадываться к птицам. Сороки стрекотали, не умолкая. Котенок высоко подпрыгнул, но сороки улетели. Ничего не вышло. Котенок стал оглядываться по сторонам в поисках новых приключений. Дул легкий ветерок и гнал по земле бумажку. Котенок схватил бумажку, царапал немного, встал, не найдя мне ничего интересного, отпустил. Бумажка улетела, гоняемая ветром. И тут котенок увидел петуха. Затем остановился, захлопал крыльями и пропел знакомую песню. Со всех сторон к петуху бросились куры. Недолго думая, котенок бросился в стаю и схватил одну курицу за хвост. Но так больно клюнула котенка курица, что он заорал ветошным криком и побежал обратно на крыльцо. Тут его поджидала новая опасность – соседский щенок. Припадая на передние лапы, громко залаял на котенка, а потом пытался его укусить. Котенок в ответ громко зашипел, выпустил когти и ударил собаку по носу. Щенок убежал, жалобно поскуливая. Котенок почувствовал себя победителем. Он начал зализывать раны, нанесенные курицей. Потом он почесал задней лапой за ухом, растянулся на крылечке во весь рост и заснул. Что ему снилось, мы не знаем. Но он почему-то все время дергал лапу и шевелил усами во сне. Так закончилось первое знакомство котенка с курицей. Наша дружина! Русь! Наш девиз! Русь вещает! Нет, мы не можем. На зеленой опушке леса рядом с могучим дубом росла красная ягодка. Она весело кивала своей красной головкой, то влево, то вправо. Потом поднимала свои листки вверх и весело встряхивала ими. Могучий дуб махал ягодки в ответ своими ветками. На полянку прилетел проказник ветер. Он закружился вокруг могучего дуба. Потом стал кружиться вокруг красной ягодки и стал дуть на нее. Красная ягодка закачалась на своей тоненькой ножке. Потом ветер улетел, громко свистнув на прощание. Красная ягодка облегченно вздохнула, но к ней подлетели два комарика. Они тоненько пищали и кружились вокруг, пока у красной ягодки не закружилась голова. Потом комарики сели покачаться на ветках могучего дуба. Тут вернулся ветер, стал дуть на комариков. Все списка полетели прочь, а ветер помчался за ними. Неожиданно на полянку выскочил заяц. У него были длинные уши и косые глаза. Он весело скакал возле могучего дуба, потом убежал прочь. Тут до полянки появился веселый и полосатый шмель. Он громко жужжал, кружился вокруг красной ягодки. Снова жужжал. Потом шмель тоже покачался на ветках могучего дуба. Устав шмель лег отдохнуть под листики красной ягодки и уснул. Красная ягодка весело покачивала тоненькой ножки, кивая красной головкой. Но вот на полянку приковылял лохматый медведь. Он громко ревел и шел медленно, переваливаясь с ноги на ногу. Вот медведь подошел к могучему дубу и стал тереться спиной на него. Могучий дуб зашатался. Тут медведь увидел красную ягодку. Он подошел, наклонился над ней и
Прекрасная ягодка затрепетала, но медведь не торопился ее срывать. Он шумно плюхнулся на землю, где спал полосатый шмель, и чуть не раздавил его. Шмель взвился и с всего маху впился медведю в нос. Медведь заревел и бросился на утек. Шмель не отставал, пока медведь не убежал с полянки. И вновь на полянке кружился ветер. На тоненькой ножке качалась красной ягодкой. Шумел ветвями могучий дуб. Летали списком веселые комарики. Скакал косоглазый заяц. Лишь вдалеке ревел медведь. Всё. Наш девиз. Спешите делать добрые дела! Царь и царица. И была у них дочь, Василиса Прекрасная. Царь и царица очень любили свою доченьку, Василису Прекрасную. У Василисы была служанка Рамона. И Рамона любила Василису. В один прекрасный день Рамона гулял с Василисой Прекрасной. И тут от солнца сияет, травка зеленеет, деревья шелестят, птички поют. А Василиса со своей служанкой Рамоной гуляют. Тут на поляне увидали пенек, скамейку. Василиса устала и села на пенек, а солнце сияет, травка зеленеет, деревья шелестят, и птички поют. Вот откуда не возьмись, налетает ураган. И похищает Василису Прекрасную, унося ее с собой. Служанка Рамонова слезы прибегает к царю и царице. Что же? Прости, царь-батюшка, не засмотрела. Царь и царица загрустили. Так привели свою доченьку. Царь подумал, говорит, кто освободит Василису Прекрасную, получит пол царства, пол трактора и пол лимона. Как раз мимо проезжал Иван-Царевич на своем коне. Услышал и вызвал в бой урагана Кощея. Царь и царица развеселились. Ураган налетел, а Иван-Царевич его своей саблей победил. Царь и царица развеселились. Обняли свою дочь Василису Прекрасную. Выпили они с Иваном-Царевичем чайку с тортиком. Подарили они полцарства, полтрактора Ивану-Царевичу. Вот сказка эта. Слушай, молодец.